Добре, питаєте про Покровськ. Люди багато пишуть, Питають, Україна, Росія окупує Покровськ? Какая Донецька область? Да. Я считаю вообще, что Донецкая, Луганская будет, конечно. Звісно... Давай так спросим. Є вероятность того, що Україна вернет Херсонську область домой? по такой затык будет здесь, блядь, успековый вниз падает. Какой там будет затык по этому югу? На этих переговорах. Это у жопа будет полная. Я переживаю, реально, что они ничего не сделали со станцией, потому что это тоже юг, по сути, Запорожская. Потому что я, когда смотрела на своем канале, падает Луна. То есть будет реально какая-то проблема со станцией. Так, соответственно, мост они рушили уже. По ГЭС они били Херсонской. Кстати, по мостам по этим, да, по Киеву, я сегодня об этом вспомнила, переезжала мост и начал, и миг взлетел. Я по мосту еду, и тревога начинается, понял? Mm -hmm. Это физическое подтверждение того, что они планируют бить по мостам все равно. По Киеву. То есть ничего не поменялось и своих слов не заберу. Вот не заберу mm -hmm. и все, понял? Поэтому, блин, как только это выставили тогда, когда я с Монастырским разговаривал, ударили по Херсону через неделю, по мосту. По Киеву тоже не планировали, я знаю, что не планировали. Мои ощущения, тем более, когда мне мертвые говорят, просто так не проходит ничего, я знаю. Тем более Монастырский. Он столько уже четкой информации мне давал, правдиво и про прав... Буся, иди отсюда, блин! Быстро! Достала, блядь, села под дверью, гавкает на соседей. Это можно выдержать вообще, блядь, а? Он, хоть и быть известный. Она ага, хочет уйти блядь. сейчас за дверь. Наверное, отсюда, блин. Короче, э, я считаю, что Туспиковый падает, Дим. Но когда Туспиковый падает, мы спрашиваем, вернут ли Херсон домой. Я понимаю, что будет какая-то еще ситуация такая, вот. блядь, Понимаешь? Угу. Туспиковый, Орешник, не знаю, Станция. Еще ударят по мосту Туспиковый. Что-то будет. Вот какая-то ситуация по Югу прям жопа полная. Тогда просто, когда прилетела на ГЭС, я только по смотрел. смотрела. Тогда еще игральные карты не использовала. Там падала. Я помню, что нам еще сон там снил, что было. Вот. Э, вниз падает. Не вверх, а вниз, блядь. Ну, это, дивись, это удары, или это не повернение? Как ты не, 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 Дим, тут уже, тут надо по интуиции трактовать. Я считаю, что все это, что будет кринжовое прям такое, что-то связано с ударами. Это не прям не повернение. Это прям какую-то такую, знаешь, дележку уже. что прям вот, ну образно ну, ну, говоря, хотите в Запорожье, забирайте нахер его. И хера по станции, щоб станция горела, вот такое что-то. Или область, Хотите, на по мосту тебе, что просто, блин, две части, вот. Ну, короче, ну, что тебе рассказываю? Тут спиково вниз пан. Ну, вы колись с тобой давно робили, то есть расклад, и там було, что все-таки перед уходом, помнишь, вони щось зробили. Да, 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 да. Что-то будет роз... вот такое стрёмное. Я вчера, когда делала на свой канал, или позавчера, я не помню, там тоже падал, что будет огромный затык по югу. То есть не смогут юг прям поделить, прям совсем там что-то они. Хорошо, давайте, да, давайте так, смотрите. Давайте, мне сейчас не интересуют ситуации все эти. Покажите: mm -hmm. вернут ли вообще есть ли вероятность того, что Херсонская домой вернется? Запорожская домой вернется, Харьковская, Сумская. Mm -hmm. И сейчас посмотрим Донецк, Луганск. Mm -hmm. Херсонская. Угу. Запорожская. Ага, вот, понятно. пиковая дама сразу падает. Карта зла. Угу. Персон... А, Запорожская. Парковская. Донецкая. Донецкая сразу нет. Туспекова вот падает. Вот смотрите, он выпал. Угу. Блядь. Туспекова выпал, и смотри, Туз-Червовый и Туспюковый вниз. Нам показывают по Тузу-Червовому плоскость. То есть, типа, как вся территория. Мне кажется, что, по крайней мере, в данном случае сейчас я не вижу возвращения домой до Донецкой области. Вот прям нет. Вот, uh -huh. вот здесь карта показывает Донецкая область, типа, нет. А по Запорожской и Херсонской показывает будет какой-то удар с чем-то связанный. Вот тут надо трактовать по интуиции, понял? То есть, то, что я yeah. чувствую вот так вот. Absolutely. Хорошо, а Луганская? За Запамятайте, люди, люди запорожскую область треба испытать. А ну что секунду. Откройте мне Запорожскую область, пиковую даму. В чем суть? Зеленский будет ехать в Запорожскую область, кстати. Сейчас я притасую. Да, Зеленский. У Зеленского вообще август. Поездок много. Я когда спрашивала по сентябрю. Много. Тоже падал поездок Зеленского. Вы покажите, пожалуйста. Буся, ты задрала, честно. Покажите, пожалуйста, Херсонскую Запорожскую область. Э, План России. Отдадут они. Херсонская. Запорожская. Сука, вот везде, извините, Запорожская область, туз пиковый вниз, блядь. Ну как это трактовать нужно? И пики куча нападала, вот пика, смотри, падает. Угу. Я тебе говорю, что будет что-то, блядь, со... я уже, ну просто уже одно и то же, понял, падает. Вот они, они что-то, блядь, будут там планировать. Еще король пиковый выпал, десятка крестов. Что-то угу. они планируют, будем смотреть. Давай да. сейчас дождемся встречи этой, посмотрим. Давай уже Крим за, за С, это может быть еще про ГЭС? Я забыла про Днепрогресс уже. Да. И они сейчас, получается, планируют там войска скапливать по запорожскому направлению. Я просто вчера, когда смотрела по картам на свой канал, там падала, что будет самая большая проблема – Луна, Запорожье. Ну, станция, да, там где станция. Вот эта вот. Луна – это э, ядерный заряд, атомная вот это вот. Ну, Uh -huh. Не прогресс по луне не идет. Больше по луне идет станция, все-таки. Не бы по кубкам выпал, по Туз кубков. А типа. То есть, ну, типа, типа вода. Uh -huh. Вода. То есть не прогресс, ГЭС, -то по, ну, Я, то есть, как определяю, как трактую? Луна это... Вот смотри, я хочу к врачу пойти МРТ сделать. Луна. МРТ, Луна. Сканер будет меня сканировать, да? То есть там вот это вот uh -huh. есть... Не знаю... Все, что связано вот с, э, боже, с ядерным вот этим, не ядерным, а как он, облучение, облучение. Понятно? То есть, давай по, по факту пытаемся, в 25-м году будет масштабный выкид радиации в Запорожье? Ой, блядь, даже Масштаб... не хочу такое спрашивать, потому что, ну, я не, не знаю, только не хочу спрашивать. Ну, пока, видишь, что спековый вниз падает. Что они там будут чудить, хер его знает. Мы не знаем, Вася, иди отсюда. Мы не знаем, что они сейчас будут делать. Мы не знаем, что сейчас там происходит с той станцией. Ты мне говори. Я прямо сегодня слышу о том, что попали куда-то. Я не знала. Я думала, что только по вокзалу попали. Короче. Туспиковый вниз, блядь. Орешник. Что это? А у меня с собой Таро сейчас, понял? Нет. Только игральные карты есть. Хорошо, Хорошо покажите да. мне, пожалуйста. Да, говори. Че будет прямой удар ракетой и запарись с атомной станцию По крайней мере, мне это не снилось ничего еще, но... Такое бы не пропустила я во сне, я думаю, точно. да, когда мы, помнишь, как мы боялись этого, этого вывержения, радиации, и Комаровский рассказывает об тебе йод там, что там с было. Я сейчас с ума сойду. Уйди от дверей, блядь. Иди отсюда быстро. Мы ну, уже полюбила и Мария Да я уже с ума сойду я не могу так работать куда не гавкают все мяукают тут бегают вокруг меня это глянь какая час буся ну, пикового лет падает, но это ну, не то что-то. Ну, не, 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 знаю. Боже, какие вы умные люди. А где на игральных картах есть Луна? Вы, если бы слушали, а в уши не долбились бы, вы бы услышали, что Луна падала прежде, когда я смотрела на своем канале. Недавно расклад, на днях. <тасыпчатый> Какие умные люди, боже, какие остроумные, самое главное, это просто можно всраться. Это как сегодня, я выставила видео, понял, в трусах, во всем показать, как мне красиво сделал врач. Мне пишут, там прокладка у вас. Я говорю, это пластырь, блядь. А даже если прокладка, то что? Вы прокладки, блядь, не носите, тампоны, блядь, не носите? Ну, реально, честно, и бабы, понял, пишут, боже, боже, ужас какой, блядь. Блін, ти мене із за цих своїх коментарів змусила подивитися, Я не, не бачив цього. Блін, думаю, бачил. Господи, це да просто. Там реально пластир. Вот, Я короче, и типа, и да, и типа они пишут прокладку. <служить> Дашь и прокладка, блядь, так и что? Прокладка. Ну, блядь, хорошо. Пускай прокладка будет. В чем проблема, блядь? У не капает кровь с дырки с твоей. Ну хорошо, <служить> у меня капает. Ну извините, <служить> ну так что здесь такого? Господи. боже. Хорошо. хорошо. Вы а так реально вы... все, типа, знаете, так смущаетесь, как будто у вас такого нет. Боже, да тут ничего нету. Это, ну, это женское, женское здоровье. Ну, это же женщины, да, ну, вот так вот, блядь. Это, -то всего этого детей. всего мы рожаем детей, да, вот есть такое у нас функция такая. Да, прикольная функция. Господи, боже, ужас. Честно, я же уже сказала, вы наблюдаете за мужиками за своими, которые мне выписывают ежедневно вот, в Директ. У меня тупо миллиард сообщений от мужиков, от разных причем. И богатых, и не от богатых, от кого угодно. Вы же за ними следите, пожалуйста, а не за мной, за прокладками, за моими, честно. Скажи, а что пропонуете? Мне очень много предлагают меня содержать за деньги. Сколько я Вчера мне предлагали 70 тысяч долларов в месяц. Ну, типа, я просто так, знаешь, типа... Причем там есть известные люди еще. Просто я человек, который может сама их купить. Поэтому... Я это воспринимаю типа, знаешь, как неуважение к себе. Я же не мясо, правильно? Я же на базаре, но нельзя торговать. Mm -hmm. Потому что я работаю с Лилит, я работаю с дьяволом. Лилит как поторгует один раз, то там отсохнет то, чем торгуют. сюда, дай мой мальчик. Ты прикинь, кот наступил на пульт, и телевизор включился. <laughs> а там а таки начинаю уже играть страшно. Так ребасики, мы перешли на страшных тем про пробстрелы. Ты требуешь несколько мест, подевается. Сейчас Дим, одна секундочка, сейчас я буквально сяду на пол и зарядку включу и сейчас зайду обратно. Давай минуток, что они достали меня, я не выдерживаю. У вас, у вас одна секунда. Любесенькі мої, сьогодні в мене стартує курс Зірнка Сяй. Ваше є от, буквально півгодини, бо вже о 9-й стартує курс. За посиланням під цим відео переходите і всі спішите до мене на курс Зірнка-Сяй. Курс, де ви навчитеся говорити. Будемо боротися з вашими страхами. Це ви знаєте, коли вас засуджують за всі ваші справи. І, і взагалі, в більшості варіантів. Ми не можемо вийти в публічний простір, бо нам здається, що нас засудять найближчі. От мені пишуть, Діма, що робити, щоб в мене, наприклад, був розвивався інстаграм. Я кажу, просто робить. А в там людини 100 підписників. Я розумію, що ця людина мені каже, Діма, та там всі мої однокласниці, сестри, кумов'я. Зараз я вийду б один раз, а вони мене зачмирять за хейті. Що мені робити? Я починаю працювати, не розказувати. Кажу: шліть всіх. Шлість всіх, як тільки можете, тому що вам треба одне: вам треба розвивати себе. Якщо у вас є ця можливість, ніколи її не втрачайте. Я зараз даю вам цю унікальну можливість навчитися розширити себе і взагалі отримати щось нове. В своєму житті, і це саме головне, що ми починаємо, коли закінчився ретроградний Меркурій, і ми йдемо в нову інформаційну сферу, де ви зможете не тільки проявити себе, але я надію, що почнете заробляти. Тому що це все дієві механізми. Коли людина прокачує себе, а потім виходить в публічний простір, вона що? Проявляє себе і заробляє гроші. Тому що це найважливіше, розумієте мене? Так, погнали по ваших питаннях. Я не знаю, що Марія там дивилася. сьогодні не дивилася якісь міста. Зараз її спитаю подивимося. А я поки маю ось відповідаю комусь на коментар. Так. А у мене скоро починається курс. Реально, дівчата всі мене чекають. Сьогодні наша перша тема, і ми такі всі, я не знаю, прям з півдня вже півдня вже думаю, гадаю, що там, як, куди. В якому знаку у вас Венера? У мене Венера в рибах. Хто це мене питає? Господи, комусь говорю про таке. Хто це питає? Ліна Ліна. У мене він Венера в рибах. Що? Зразу пишіть, Ліна, кажу, ну що вже нагадали там, подивіться, будь ласка. Що там? Що таке Венера в рибах? Тільки почалась дивитися. Вітаю. Привіт. Марія зараз повернеться. Боже, на всіх точках запуску готові до застосування до 2900 ударних безпілотників. Ого. Наразі я вже запустила дрони з двох локацій. Ну, щось, звісно, лякають. Лякають. Зеленський каже, що Путін точно не готується до припинення вогню. Росіяни переміщують війська для нових наступів. От такі от пироги. Та ніхто б це не вірив. Я не вірив ніякі їх. Їхні... Ні. Росіяни вірити не можна взагалі. І я б і на вашому місці теж не вірив. І те, що вони. да романтичні. Такий романтик да Бушуючий романтик. -е Зараз. Окей. Романтичний Діма. так, да, такий романтична натура, добра романтична натура. Ну, з зубами, я вам так скажу. Єдине, що дає мені можливість залишатися собою протягом дуже багатьох років, це те, що в мене є зуби. Тобто, коли в тебе є зуби, ти можеш залишатися собою. Тому що я ніколи нікому нічого не обіцяю, ні під кого не підстраюватися, а бути таким, як я є. Така в мене є розкіш. Але я вважаю, це можливо всім. росіянам вірить, себе не поважають, Ілюш да, правильно. Гороскоп <клес> похожу, з моїм сином. сонце вовні, Венера в Меркурії Венера і Меркурій в рибах. Ні, у мене Венера в рибах, Меркурій у мене в близнюках, асцендент в знаходиться ЗС Треба дивитися там, де вона знаходиться, на місці Запоріжжя. Та тоді, я розумію, вас ми про це питаємо. Да, Слава, у мене, так. Да. Зуби це Марс. Думаєте? У мене Марс, до речі, а, ні, У мене Марс в стільце, а там якось він це його позиція не якась... Чи активна, навпаки. Я, мене... я вичитувався на даній карті, все, але я забувся. Зараз вам точно не скажу. Марс, Марс в тельці, Це. Чи не агресивний чи навпаки динамічний. Коротше, напишіть астра стар Астра, мені цікаво, я люблю. Діма не сказали про Харківську область. Хлібасеньки, я не знаю, де Марічка казала про якісь міста, але вона ось все вже появилася, слава Богу, вернулася. Поставила? Да хорошо Того? А, на зарядку да да. Типу, ти які міста дивилась сьогодні? Давай до слова. Запорожжя смотрела. Киев, мы не смотрели. Мы Киев по району вообще обещали посмотреть, блин. Не могу ни с кем посмотреть. На своем канале, значит, буду смотреть. Никто ну, мне да... по районам Киев посмотреть не дает, блядь. Что Ээээ... еще? Кременчу смотрели, Одессу смотрели, Белоцерковь смотрели. Да фига смотри. Ну, смотрели. Давай зараз туди подаемся Харьков. Смотрели. Зараз я камни страни назову, ты как же дивилась. Помню, я навела, приходишь. А я не знаю, я что помню. Ты сказал, Дима, ты пойдет, будешь дай. А у все люди пришли, Да, и серьезно, я набрала тебе, извини. Я так все всегда говорю, ты у меня единственный. Единственный, <сíck> <сíck> у меня ты единственный. А потом э, Мартинка кричит, я у тебя 301, понимаешь? И остальные тоже. Нет, Дим, ты не единственный. Прости. Все, прощаю, Мария. Я знал. Я знал, что это так. Вось, ну сейчас это достало. Ну невозможно уже выдержать, блядь, а? Полтаву дивишься? конечно же нет. <laughs> Чего? Ты не любишь галушки? Нет. Нет, там честно. Куда? А ви знаєте, що якби ми з Машею захотіли, ми могли б відказатися від прогнозів, ви просто таке мололи б, і ви просто дивились б мільйонами. і просто б, те, що ми говоримо, Знаєте? <гум> я що я не почав питати її про її ухажорів. Не хочу нікого, немає ухажорів, все. закрила всі свої, не хочу ні з ким, нічого. Мені треба працювати зараз. Мне достаточно выписывать. Мне каждый день, что там просто кагал, я не знаю. Но мне надо работать. У меня сейчас полностью заточено, мои мозги заточены под другое. Немножечко. Я не хочу отношений, не хочу любви, никакой никакого ничего не хочу. Кому вы Господи. Я не хочу, хочу. Это... Меня отнимает это время, отнимает мою энергию. И потом в итоге имеем то, что мы имеем. Вот. Я больше такого не хочу. Не надо, спасибо, мне достаточно они меня забирают э, забирают мою жизненную энергию все я не хочу нет. больше этого я хочу наоборот у них забирать то ты забираешь у них никого нет больше ни ни с юга ни Андрея никого нет все все точка поставлена везде ничего не хочу больше ни с кем До свидания Никогда больше ничего не хочу. Что? И галушок не хочешь? Ничего не хочешь? И галушок, это тесто. Оно Потому мне нужно, это тесто. Потом отрезать, блин, и кинуть снова. Ну, это же театр, может, рубить Мария Полтава, скажите, пожалуйста. Центр будет, Полтава, центр. Близко встречу как вот встреча трампа и ты меня путин да а ты пересила ты спортивный интернет ну давай еще раз в центр тут там еще раз скажи центр Полтава центр, и обстрелы будут плюс-минус когда будет встреча трампа и путина вот эти угу. встречи семерки выпали когда встреч вот там будет обстрел. И, возможно, будет обстрел после встречи. Там, где будет много городов. Uh -huh. Потому что семерки уже падали на Запорожье, семерки уже падали на Днепр, по-моему. Когда uh -huh. и на Киев он тоже падало. В общем, когда встреча будет, вот там вот плюс-минус, вот там где-то, понял? Туз — это центр. Uh -huh. Центр, и там какое-то детское учреждение есть в Полтаве. Детский мир, что ли? В магазині, типа, так? Типу, так, так. Да? Да. Угу. Або щось типу: дитяча країна, будинок іграшок, не знаю, що там типа такого. Це по Полтаві любесеньки, хто долучився да. тільки жовтня, поставте лайк. Так Київ, ну хоч Київ подивись просто. Я дом, Київ ні. не. Мене Київ на районі. Давайте делать, як ми обещали. От Київ взяли, от, от Київ взяли, смотри, і по районам розбили, і все сказали. Я Київ вже знаю хорошо, город. Потому да. что, ну, типа, это будет вот такая такая каша малаша. То есть на таких эфирах вот этих вот миксоксованных будут города просто. А Киев прям четко можно отдельно будет смотреть. То есть, как мы заходим в эфир, начинаем с Киева, по районам посмотрели, дальше можно все что угодно. Только... Потому что из-за того, что смотрю политические новости, я сбиваюсь, я не могу да. настроиться потом. Мне надо либо обстрел, либо. А что? То куда мы по, по, по районах? Э -э Що ми з інтернетом знову понедільник там? Ну, в понеділок у нас так запланований ефір. Хорошо, давай в понеділок подивимося. Якщо що, я тобі напишу, якщо буде раніше. Що, що ти пропонуєш раз? У нас в понеділок раз наступний раз? ефір. Давай тоді я спишемося на тиждень, може, в тебе знайдеться там півгодинки зробити ефір про Київ. Я... не могу просто я уже на неделе не успею Понял мне надо уже понедельник да шо, uh, я бачу что ты дивилась? давай поднимемся с тобою Одессу ты довелась да довелась Днепро вы что там озверели сегодня или что Дима, мой котик, иди сюда. Дима, мой любимый. Иди, иди, иди сюда. глянь, собака прыгает прям, блядь. Золото. Она уже убежала, блядь. Ты можешь вынести? Мы не скучают за тобой, редко бачат. Что мне сделать с этим теперь? Я работаю. До свидания. Бери собаку, гуляй, как чинные девочки по вечерам собачка. Не хочу я. Я выходила вчера мыла. Мы с ней гуляли вчера. Она просто у нее конченый характер, понял? Она когда выгоняет из комнаты, чтобы с котками не подходила. Она вообще-вообще, понял? Я не буду ничего комментировать. Вы знаешь, говорят что соб... твари не схожи на властников. Но я не да, да, да. Это мамина собака, это не моя собака. Я <с> тебя перед этим спитаю. Ты сказала, что это твоя собака тоже. Нет. Мама, привет. Это ее собака, я ничего не знаю. Так, Днепро, Мария. Я, знаешь, я выбрала ее? Я пришла, типа, выбирать, пока вы убираете, я говорю, кто самый больной конченый? Они такие вот это, я говорю, я ее забираю, говорю. Ну и молодец, я так и знал. Ну, то ты весь Днепр. Днепр да? А, Днепр, Днепр. Та да, живот не беспокойнее, потому что они внимание моего хотят. Не, не обращайте внимания. Я в нормальном настроении сегодня. Вот тогда, когда прошлый эфир был, я сидела, бля, я уже думала, честно, мне такая злая. Бучу обстреляли потом. Понятно, но близко просто не mm -hmm. его. Тебе. Днепр, покажите, пожалуйста, Днепр. Буква К идет под Днепру. Я думаю, что, -то, я не знаю, что это очень близко. Две шестерки и десятка. Какие это офисы? должны быть опять десятка и шестерка какие-то офисы Принятные. недалеко от вокзала опять шестерка и десятка какие-то офисы ну смотри туз не выпал то есть выпал бы сейчас туз это было бы центр Возле вокзала недалеко получается. Буква К идет. То ли это район, то ли, короче, К. Сейчас какие-то офисы. Не-не, роутер закрыт. Жилые дома. Девятка крестовая падает. Мне почему-то кажется, что уже был там прилет. Все-таки вот это знаешь, на что похоже, блядь. Я помню, как прилетела куда-то, там озеро выкопное было, и прилетела в дом. Баллистика, это было давно, до два назад. И там как дома стоят, один дом, там дальше второй, такой похожий, понял? Вот как типа в ряды дома стоят. Буква к идет. Значит, может быть, короче, они могут обстрелять несколько районов. Вот уже я сейчас смотрю, типа падает туз. Mm -hmm. То есть, это, получается, может быть и окраина, это получается, может быть вокзал, и туз это центр. То есть, получается, дома вот эти, которые я сказала, они ближе к вокзалу, потом окраина Днепра, и центр mm -hmm. туз упадает снова там, где были вот эти. Mm -hmm. Видите, как падает? И я получаю... Буква К, это что за район у вас там? Я посмотрю, сейчас зайду. А вот это там, где выкопное озеро было, куда уже дом прилетало. Это, я так понял, окраина где-то, да? Раз, вот это там. По потом вокзал, два. И три, это центр. И получается, по картам падало, что больше всего будет страдать, типа, вот эти вот, как про кордонни, которые ближе к России, по пятерке мечей. Днепропетровщина, Харьковщина, по обстрелам, Сумщина. Вот сейчас, да. Запорожская. То, что еще оккупировано, показало, будет больше всего по обстрелам. Это юг. Ну, ты понял. Да. Mm -hmm. yeah. И офисы какие-то падают под Днепру. И король Пиковый. Король Пиковый это может означать. Куда-то, короче, прилетит по складам в Днепре. Uh -huh. Давай, плыве, туди поднимется А по Николаеву, смотрите, мы предсказывает. Я уже говорила. Uh -huh. Центр. Два туза падала. По центру не сбылось. Два туза это прям центр. Там, где самое, вот же элитное, самое блатное и так далее. И потом мы предсказывали, что буква К это корабельный район. По корабельному району прилетела, центр нет. Аккуратно в центре города.